Взрыв в Грозном, дневники Навального и правда ли, что Лукашенко пытался договориться с США? Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Кураховское направление. Оккупанты в шаге от Покровска. В самое ближайшее время они включатся в активную боевую деятельность и будут атаковать наш гарнизон в районе Курахова именно с юга. Польша планирует остановить право на убежище, правда временно. Я потребую этого. Я потребую признания этого решения в Европе. Соединенные Штаты приближаются к выборам. Последние опросы и решения Байдена охранять Трампа как президента. Послушайте, я сказал департаменту дать ему все, что ему нужно. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки, комментарии, не забывайте подписываться на канал. Все это очень важно. Поехали. Украинский генштаб обозначает самое горячее направление на фронте. Чаще всего оккупанты пытались атаковать на Кураховском направлении, но это не говорит о том, что на других направлениях тихо и спокойно. В настоящее время те силы и средства российской армии, которые достаточно долгое время вели наступательные действия именно в районе Угледара, проводят перегруппировку и усиление своих штурмовых подразделений. Полагаю, что в самое ближайшее время они включатся в активную боевую деятельность и будут атаковать наш гарнизон в районе Курахова именно с юга. Ну а логика действий российских оккупантов именно на Кураховском направлении, она очевидна. Противник таким образом поджимает наш южный фланг на Донецком направлении, пытаясь создать достаточно удобный плацдарм для дальнейшего продвижения не только в сторону западных границ Донецкой области, но и, в принципе, создавает достаточно серьезную проблему для нашего гарнизона, который ведет оборонительные действия на Покровском направлении. В любом случае мы с вами вновь и вновь приходим к неочевидному выводу. Именно фактор ресурсов является определяющим интенсивность ведения боевых действий. Да, безусловно, у противника есть ряд приоритетных направлений, где он сосредотачивает основные свои усилия, но тем не менее, при отсутствии ресурсов он даже на приоритетных направлениях не сможет двигаться вперед. Пока же мы наблюдаем обратно. Я думаю, что кроме фактора ресурсов в ближайшее время также будет влиять на интенсивность ведения боевых действий фактор погодных условий. Осень, глубокая осень, дожди. К Курахово оккупанты могут подойти сразу с нескольких сторон. Это очень важный населенный пункт для обороны, и расположен он фактически по пути в Покровск. В Грозном произошел взрыв на автозаправочной станции, в результате которого взорвалась цистерна с газом, вызвав пожар. АЗС полностью уничтожена, а отлетевшая цистерна повредила угол жилого дома и несколько автомобилей. По данным российского МЧС, погибли 4 человека, среди них 2 детей. Минздрав Чечни сообщил о 5 пострадавших. Площадь пожара составила 900 квадратных метров, огонь уже ликвидирован. Следственный комитет РФ возбудил уголовное дело по статье о нарушении требований безопасности при оказании услуг, которое привело к гибели 2 и более человек. Причиной взрыва стало нарушение техники безопасности при перекачке топлива, пишет ТАСС. Ну а Рамзан Кадыров взял ситуацию под личный контроль, как он говорит, и все виновные будут привлечены к ответственности. Алексей Навальный в своих секретных тюремных дневниках, написанных до его смерти в феврале 2024 года, раскрыл подробности своего заключения, голодовки и методов давления, использованных российскими властями. Выдержку публикует The Times. Навальный описывает начало голодовки в апреле 2021 года, вызванной отказом в медицинской помощи, и как ему пытались помешать. Отключали воду, подбрасывали еду, устраивали психологическое давление через медиа. Несмотря на ухудшение здоровья, постоянную лихорадку и потерю килограмма в день, он продолжал борьбу. 19 апреля его перевели на строгий режим, где он был вынужден прекратить голодовку из-за серьезного ухудшения состояния и давления со стороны врачей. Главное из дневников: Навальный потерял более 14 килограмм за время голодовки, столкнулся с попытками подрыва голодовки и психологическим давлением, описал постоянное нарушение прав человека в тюрьме и методы подавления. Принял решение прекратить голодовку 23 апреля 2021 года под давлением врачей и благодаря поддержке со всего мира.
Лукашенко пытался договориться с США. Чешские медиа утверждают, что в 2022 году в Праге прошли секретные переговоры, в которых участвовали российский олигарх Михаил Гуцериев и его племянник Михаил Шишханов. По данным журналистов, на встрече с сотрудником ФБР и чешским контрразведчиком, представившимся агентом ЦРУ, Гуцериев заявил, что действует по поручению Александра Лукашенко. Лукашенко, по словам олигарха, опасался за свою жизнь и будущее своих детей и предложил США договор. Беларусь не вступит в войну с Украиной. В обмен Лукашенко хотел заручиться поддержкой США, предложив в качестве гарантии стратегические активы, в частности, калийные рудники. Американская сторона пообещала рассмотреть предложение, однако в течение нескольких месяцев дальнейших шагов не последовало. Но в то же время сам Лукашенко сейчас готовится к выборам, которые могут стать поворотным моментом для него. Вероятно, в неуверенности и страхе о своей безопасности и кроется причина поиска отходных маневров. В 2020 году именно вмешательство Путина, его заверение в политической поддержке, финансовой помощи и готовности послать Росгвардию для подавления протестов в Беларуси оказали именно то самое необходимое влияние, помогли Лукашенко удержать власть. Так вот, в 2024 году нет признаков того, что Путин готов справляться с подобными кризисами даже на своей территории. И поэтому это оставляет Лукашенко с вопросом, сомнениями, способен ли будет Путин помочь ему в случае, если подобные протесты или кризис подобного рода повторится в Беларуси уже вокруг президентских выборов 2025 года. Я напомню, что в 2020 году, буквально там за несколько месяцев, даже за несколько недель до дня голосования 9 августа, у белорусов также не было такого понимания, что будут протесты, что будет такая энергия и что люди настолько долго будут настаивать на том, что нам нужны новые выборы. Поэтому ничего исключать нельзя, хотя понимаем, что сейчас крайне опасно не то что протестовать, даже просто высказать свое мнение или читать независимые медиа. Польша планирует временно приостановить право на убежище в рамках стратегии по ограничению нелегальной миграции на фоне напряженности на границе с Белоруссией, которую Варшава обвиняет в переправке мигрантов через свою границу. Об этом говорит премьер-министр. Дональд Туск призывает инвестировать в безопасность Польши именно таким образом. Это также создает образ Польши как страны, которая действительно знает, о чем говорит, которая действительно хочет заботиться о безопасности. Поэтому, если я, например, сегодня ясно скажу, что одним из элементов миграционной стратегии станет временное территориальное приостановление права на убежище, и я потребую этого, я потребую признания этого решения в Европе, это потому, что мы очень хорошо знаем, как это используется Лукашенко, Путиным, контрабандистами, торговцами людьми, как это право на убежище используется прямо против сути права на убежище. Туск говорит о стремлении создать образ Польши как безопасной страны и призывает выехавших из страны поляков возвращаться. Миграция стала одним из главных вопросов в повестке дня в Польше с 2021-го, когда большое количество людей, мигрантов, в основном с Ближнего Востока и из Африки, начали пытаться пересечь границу с Белоруссией, что, по словам Варшавы и Евросоюза, было кризисом, организованным Минском и его союзником России искусственным. Опросы в ключевых колеблющихся штатах США показывают, что Дональд Трамп пользуется большей поддержкой избирателей в вопросе урегулирования войны РФ против Украины, чем вице-президент Камала Харрис. По данным опроса The Wall Street Journal, проведенного с 28 сентября по 8 октября, среди более чем 2000 избирателей 50% респондентов считают, что Трамп лучше справится с этой задачей, в то время как Харрис поддерживает 39%. Кроме того, в вопросе обострения ситуации на Ближнем Востоке Трамп также опережает Харрис. Его поддержали 48% опрошенных, а ее 33%. Интересно, что Трампа поддерживали не только республиканцы, но и значительная часть независимых избирателей. Колеблющиеся штаты, такие как Аризона, Висконсин, Джорджия, Мичиган, Невада, Пенсильвания и Северная Каролина, играют решающую роль на выборах, поскольку там кандидаты от демократов и республиканцев имеют практически равные шансы на победу. Выборы в США пройдут в начале ноября, и результаты в этих штатах могут стать действительно ключевыми.
Президент США Джо Байден заявил, что распорядился предоставить Дональду Трампу, кандидату в президенты от республиканцев, такую же охрану, как если бы он был действующим президентом. Во время общения по поводу урагана Милтон Байдена также спросили, поддерживает ли он просьбу Трампа о предоставлении военных самолетов для заключительных этапов предвыборной кампании для того, чтобы охранять его. Послушайте, я сказал департаменту дать ему все, что ему нужно, как если бы он был действующим президентом. Дать все, что ему нужно. Если это вписывается в эту категорию, то хорошо, если нет, то он не сможет. Компания Трампа последние недели президентской гонки запросила военный самолет, усиление ограничений для полетов над его резиденциями и установку пуленепробиваемых щитов на мероприятиях. Журналисты сообщают, что эти меры были предложены после получения разведданных о том, что Иран продолжает активно планировать ликвидацию Трампа. Турция вводит пошлины на российскую сталь, наносит очередной удар по российским металлургам, уже и так пострадавшим от санкций. Теперь такая продукция из России на сумму приблизительно 3,1 миллиарда долларов будет облагаться налогом от 6 до 9% в зависимости от производителя. Эти меры, согласно решению турецкого правительства, решение опубликовано в Official Gazette, будут действовать 5 лет. Причиной введения пошлин названы несправедливая конкуренция и демпинг, которые наносят ущерб местной сталелитейной промышленности. Подобные меры коснулись также стали из Индии и Японии, а для китайской стали Турция ввела запретительные пошлины до 43%. Российский экспорт стали уже падает. С января по август экспорт через морские порты сократился на 15% до 12,5 миллионов тонн. Производители, такие как ТМК, Северсталь и Мечел, зафиксировали резкое снижение экспорта до 58% в некоторых случаях. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Жду ваших комментариев, лайков и репостов. Это важно для нас и важно для вас. Но у меня на этом все. До встречи и хороших вам новостей.